Ворон-обманщик. На вершине горы жила в своем домике собака, а рядом с ней жил ворон, который всех обманывал и у всех воровал. Однажды решил ворон поесть и обманул собаку, и съел всю ее рыбу. Потом пошел крабов ловить, а крабы взяли, да сами его поймали. Говорит ворон: «Напустите меня, пожалуйста, я вам покажу место, где очень много вкусной рыбы». Поверили крабы ворону и отпустили его, а он взял и улетел. Решил ворон опять рыбки поесть и пошел опять обманывать собаку. Он ей говорит: «Пойдем с горки прокатимся к морю. Кто первый к морю приедет, тот и победил». Поехали они с горки, собака в воду упала и выплыть не может. А ворон взял, да всю оставшуюся рыбу у нее съел. Опять ворон проголодался и решил к человеку пойти, который у проруби рыбу ловил. Взял, обманул его опять и съел всю его рыбу. А человек и говорит: «Да ничего, у меня-то рыбы полно в проруби, я ее на вороний хвост ловлю». Подумал ворон: «Здорово, у меня же тоже хвост есть», и окунул свой хвост в прорубь. Задумался ворон, задумался и понял, что хвост у него ко льду примерз. А тут видит, собака идет, да крабы идут. Испугался ворон, начал лететь, да и хвост у него и оторвался.